Тревога за будущее Родины, народа звучала в каждом слове. Ветераны войны с болью говорят об отсутствии диалога с однополчанами, с теми, кому доверяли жизнь во время страшных испытаний. По мнению ветеранов, сегодня страна на грани серьезного внутреннего конфликта. И если его допустить, это может стать нашей точкой невозврата, потерей страны. Наши боевые друзья, я бы просто хотел бы, наверное, спросить, кроме них, кроме моих боевых друзей, которые там находятся в этом Амцахаре, что нету ветеранов войны, которые, в принципе, можно спросить, будущее нашей Абхазии быть нашей Абхазией и не быть Абхазией. Не должны вместе решить в этих ситуациях быть, как быть там дальше и как нам жить вместе с этим и кого выбрать нас лидером. Некоторые в оппозиционных блоках, которые, выступая разных политических взглядов, выступая, оскорбляя личности президента Республики Абхазия, он является гарантом нашей Конституции, он является лицом нашего государства, нашей нации. Оскорбляя лицо государства, оскорбляют народ. Ситуация в Абхазии не может не огорчать, особенно ветеранов войны, которые не жалели жизни, чтобы наша страна была свободной и независимой. Взаимные упреки, оскорбления, по словам ветеранов, довели до того, что некоторые готовы поднять против собственного народа оружие. Нам хочется задать вопрос нашим друзьям, нашим ветеранам, достойным с Амцахара. Это наши близкие. Если у вас есть какая-нибудь программа, если у вас есть какие-то предложения, мы рады будем встретиться и здесь, также президент, также и руководители других партий. Приходите. Мы же одно целое. Сегодня кого мы разделяем? Мы должны жить вместе, дружно и не доводить сегодня страну до краха и не доводить сегодня до положения войны. От ветеранов и инвалидов народа Абхазии хочу сказать, что мы все прекрасно знаем, что правда одна, и эту правду никуда не скроешь, не спрячешь. Сегодня обвинять ту или другую сторону никогда нельзя. В любой ситуации нам надо будет сесть за стол переговоров и решить этот вопрос. Уважаемый народ республики, мы знаем прекрасно, где и что, как происходит. И на сегодняшний день, я думаю, что нам надо будет подумать, прежде чем сделать тот или иной выбор. Все упреки руководству страны, по мнению ветеранов, беспочвенны. Глава государства не нарушил Конституцию, не предал свой народ и страну, а значит, оснований созывать и проводить народный сход нет. Низ Фаршба, Саид Айба, Константин Парулуа, Абхазское телевидение.